Добрый вечер, я Владимир Мазур, вы смотрите программу «На справде» в эфире телеканала «Симон». Сегодня в нашем городе проходило обсуждение нового налогового кодекса, и в нем принимали участие представители политических партий, общественных организаций, бизнесмены, юристы. Довольно интересное было мероприятие, организованное политической партией «Фронт ЗМИН». И вот о том, какие, собственно говоря, есть замечания и предложения по налоговому кодексу у представителей этой партии и у представителей бизнеса, будем сегодня говорить с гостем нашей студии. Он представляет политическую партию «Фронт ЗМИН» и, собственно, непосредственно организовывал этот круглый стол. Кирилл Храбко, координатор направления предпринимательской инициативы в Харьковской области. Добрый вечер, Кирилл. Здравствуйте. Ну, давайте, наверное, начнем сначала. Идея вот этого круглого стола, почему он проводился, почему, в принципе, вы собирали мнение людей, которых вот этот налоговый кодекс непосредственно касается. Если позволите, я чуть-чуть отмотаю назад, как все начиналось, принятие налогового кодекса в том числе. Вы знаете, что летом уже в первом чтении был принят налоговый кодекс, который инициировал премьер-министр Азаров и вице-премьер на тот момент Тегибко. И они хотели в том виде, который тогда был налоговый кодекс, который включал совершенно сумасшедшие и необъяснимые пункты, которые были просто неприемлемы. Они хотели этот налоговый кодекс протолкнуть. Он прошел первое чтение. После этого была начата акция «Останови налоговый террор», то есть инициирована нами. Мы распространяли листовки среди предпринимателей. Мы приглашали предпринимателей и разъясняли им, чем чреват этот налоговый кодекс для них. Мы собирали на площади людей для того, чтобы местные власти доказать, что нельзя принимать, чтобы нас услышали. Дальше были сделаны какие-то поправки, но, к сожалению, что больше 200 поправок, которые мы предлагали, они были отклонены. Поэтому были частично сделаны поправки, было убрано из той редакции налогового кодекса после первого чтения, было убрано все, что касалось по единому налогу, по упрощенной системе налогообложения. То есть решили не трогать, с поправкой, что в течение 2-3 месяцев Кабмин уже своими постановами они это отрегулируют. Это тоже очень такой момент, который есть смысл обсудить. И все, и в конце прошлого года, уже второе чтение, этот кодекс прошел, и с 1 января вступил в силу. То есть он уже практически 2 месяца, мы живем по нему. И сейчас что мы делаем? Мы сейчас хотим изменить налоговый кодекс. Но изменить не просто сказать, что он неправильный, не вынося конструктива, не вынося конкретных предложений. А мы как раз хотели бы уже в форме документа, в форме четких статей изменить. Но мы хотим, чтобы эти изменения генерировали люди. То есть это вот те люди, которых, к сожалению, у нас в стране принято не слышать или не слушать, я не знаю. То есть это те же предприниматели, которые находятся на местах. Это аудиторы, это общественные, активные люди, которые являются или членами общественных организаций, то есть которые уже имеют какой-то активный взгляд на жизнь, в том числе налоговый кодекс, юристы. И для этого мы решили собрать круглый стол, на который мы пригласили людей. Первое, предприниматели. Ну, само собой, да. Безусловно. Юристы. То есть люди, которые компетентны, которые они юридически могут взять как закон налоговый кодекс и как минимум опять же, понять. без эмоций, а именно разложить на составляющие, понять, где там что-то. Да, они понять его и могут что-то делать, какие-то выводы. Аудиторы. То есть это люди, которые они непосредственно связаны все время с бухучетом, и они действительно специалисты, они понимают, о чем идет речь. Ну и политиков, депутатов в том числе, которые они представители людей в советах. В данном случае мы пригласили депутатов городского и областного Харьковских советов, чтобы они высказали тоже свое мнение, услышали и сделали какие-то выводы. Это то, что мы сделали, если я правильно ответил на ваш вопрос. Да, у нас есть возможность посмотреть, как это выглядело, что называется, вживую. Есть небольшой сюжет на эту тему. Если мы готовы, давайте его посмотрим. Основные
Основные положения налогового кодекса вступили в силу с начала года, хотя протесты предпринимателей против его введения прокатились волной по всей Украине задолго до принятия документа. В Кабмине кодекс пообещали к весне усовершенствовать, но во фронте ЗМИН решили сработать на опережение. Лидер политсилы Арсений Яценюк выступил с инициативой «Измени налоговый кодекс». Любой желающий может выслать свои предложения на сайт партии и поучаствовать в тематическом круглом столе. Мы максимум пытались привлечь людей, либо общественных деятелей, либо людей, которые являются налогоплательщиками, и которые они снизу, они должны с вами какие-то все-таки идеи свои высказывать, замечания. На круглом столе в Харькове предприниматели, юристы, аудиторы, экономисты. Каждый из них уже столкнулся с несовершенством новой налоговой Библии. В кодексе немало противоречий. Очень важно так, чтобы сам закон был сформулирован таким образом, чтобы нельзя было давать 3 прочтения одной ситуации. И тогда, я думаю, у нас все будут и законы выполнять, и налоги платить. Бизнес бизнесу рознь, говорит глава областной организации партии «Фронт ЗМИН» Александр Давтян. Налоговое бремя для сельхозпроизводителей в развитых странах стараются облегчить. В Украине фермеров уравнивают со спекулянтами. Реформы должны быть комплексные. Нельзя принять налоговые, налоговые приняли, давайте сейчас у всех все заберем. А завтра примем еще что-то, давайте теперь все поделим. Мы это проходили уже. Не будет этого. Идеальный налоговый документ – реальность или миф? В зале разгорается дискуссия. Нет совершенства и не может один закон, как мы жили в социализме, одна инструкция на всю жизнь. Гражданский кодекс Франции был написан по указанию Наполеона и существует уже 200 лет. После нескольких часов обсуждения присутствующие определяются с альтернативными путями, как реформировать налоговое законодательство. Предложения участников встречи организаторы попробуют обобщить, и Арсений Яценюк вместе с замечаниями из других регионов подаст их в виде законопроекта на рассмотрение Верховной Рады. Оппозиционеры готовы к более радикальным методам борьбы, но только если в этом будет необходимость. Весь же вопрос в том, чтобы изменить этот кодекс. А какие это будут акции протеста, выходить на площадь, или это будет договоренности с теми людьми, которые хотят изменить этот кодекс. Для нас же главный результат, а не показать действия. Ну что ж, вот так проходил круглый стол, и, насколько я понимаю, в общем-то, как для круглого стола, достаточно активное обсуждение, потому что тема, наверное, болезненная для большинства. Да. И что интересно, ну, по крайней мере, мне так показалось, там вот не только звучала такая вот стопроцентная критика, отмечались какие-то все-таки положительные, да, есть моменты у налогового кодекса. Вот ваша политическая партия находит какие-то положительные все-таки моменты, наверное, в том, что кодекс-то как таковой есть? Я очень хочу, чтобы люди, мы с вами сейчас разобрали, и чтобы люди понимали, где мы сидим, знаете, где мы находимся, ситуация, которая сейчас есть в стране. Первое, по данным Всемирного банка, достаточно авторитетный орган, уважаемый, Украина занимает первое место по количеству налогов и сборов. У нас их 135. Первое место. Для сравнения, Швеция их 2, в Катаре и в Гонконге их 3. То есть это налоговые сборы, вы понимаете, которые налоги и сборы, все уплаты, которые делают бизнес, делает государство. Следующее. Мы занимаем 181 место из 183 по простоте уплаты налогов. Это в смысле, что у нас сложно еще есть куда опуститься, еще 2 места есть. На 3-е место по сложности получается. Перед нами находятся Гамбия, Боливия, Панама, Чад, Конго. То есть мы должны понимать, где мы находимся. Это первостепенно для нас. То есть получается, что крайне неэффективная громоздкая система налогов. Да? Конечно. Их много, их сложно платить. Конечно. Так? Следующее. 174 место в мире по времени уплаты налогов. 657 часов в год. Юридическое лицо тратит и предприниматель для того, чтобы заплатить налоги. 657 часов в год. Ну и 5-е место по эмиграции страны в мире. Это то, что сейчас есть в Украине. Я почему отвечаю на ваш вопрос, позитивные и негативные стороны, это то, что мы имеем. Что сделал налоговый кодекс? Первое, он усложнил все платежи. Он увеличил полномочия, усилил позиции налоговых органов, налоговой администрации. То есть тем самым, вместо того, чтобы идти по пути упрощения... Но идея это была, в принципе, кодекс упрощает, унифицирует, так? Да,